Ну и погодка сегодня. Настоящая новогодняя метель. А вы, я гляжу, уже здесь. Ну что же, придвигайтесь ближе, да не бойтесь. Я не обожгу вас своими искрами, я воспитанный камин. Слышите, как у меня в животе трещит огонь? Он поет веселую песню, а холодный ветер наверху в трубе песню печальную. Они все время спорят, чья песня лучше. Да что тут спорить? Ясно, что моя лучше, она выше и звонче. No, моя, она ярче и теплее. Нет, моя. Нет, моя. Перестаньте ссориться, нас уже давно слушают. Слушают? Нас слушают. Слушают. А кто? Детишки и взрослые. А чего же они ждут-то? Вы забыли, что сегодня новогодний вечер? Хотите знать, до чего все чудеса начались? С того, что детки как-то раз под вечер в доме собрались. Крыша была, совсем пропал небосвод. И были эти дела как раз под самый Новый год. А что за детки пришли? Ты сам попробуй, узнай. Да-да-да, были среди них, конечно, Герда и Кай. Все округи у нас, друзей таких не найдешь. Скажу вам, этих двоих водой не разольешь. Ау! А что же дальше? Ах да, они в гуртой вошли. Уселись вверх на полу, беседу так повели. Ты слышал, что о других, и кто что видел во сне?